Ви дивитесь новини від 13 квітня. Жовтоводська поліція затримала жінку, яка займалась крадіжками з квартир пенсіонерів. Приїхавши до нас з Кривого Рогу, вона вже встигла побувати в декількох оселях, аж поки не потрапила до рук правоохоронців. На оперативному совещані начальник патрульної поліції Карась Олександр Ніколайч докладував, що у нас участі випадки проникнення В жилище, то бишь они, женщина заходит попросить воды попить, продукты питания взять. И после этого пропадали у людей мобильные телефоны, сумочки. Вчера, 12.04, в 12.00 примерно поступило сообщение по Ленинскую о том, что неустановленная женщина, неизвестная женщина. Сам 35 лет невысокого роста, совершила грабеж с проникновением жилища. То бишь бабушка заходила к себе домой на улице, живет она на улице Гагарина, открывая дверь, сзади к ней подошла неизвестная женщина и попросила у нее воды. Женщина бабушка отказала данным, данной просьбе. И открыла дверь. После чего женщина установлена толкнула ее вовнутрь квартиры. Бабушка упала. Она уже в возрасте, подняться не смогла сама. После чего из рук у нее был вырванный кошелек. Там денежная сумма 100 гривен была. И из квартиры она забрала мобильный телефон. По горячим следам данная девушка была установлена, женщина, да, ей 35 лет, она приехала из Крыворога. документов до личности у нее нет, она бомж, употребляет наркотические вещества, жилья нет, ну, сейчас вы решите вопрос, О, із бронніми мерею пристечення, так як дана стаття передбачає 176 частина 3 головного кодексу. Розбір з проникненням в житло від 4 до 8 років лишення свободи. Ви звідки з Кривого Рогу, да, до нас приїхали? Так, да, з Кривого Рогу. А як давно вже в нашому місті знаходитесь? Десь неділю дві. А де ж жили, десь, ночували, де? В під'їзду ночували. А чого саме до жовтих вод якось сюди потрапила? що я живу у Мар'яновці. Мар — Раніше, так? Так. Да. Там хату розібрали. А як знаходили ось цих пенсіонерів? Звичайно. А куди витрачали гроші? На їду. Хороша життя не пішла б. ну… — А працювати піти не пробували? Все, була, не буде. — В Кримрагу іщуть поліція. за аналогичное преступление по 186 части 3 точно также совершила грабеж и насколько мы общались <coughs> с уголовным розыском потому что у нее еще там около 6 или 5 эпизодов совершенных краж грабежей таким же самым таким членом. же самым способом попить водички ну, не покушать не ни переночевать нигде нет как она оказалась в желтых водах Це, не розкривалася тут співробітників поліції міста города Криворога. А тим часом у місті продовжується шахрайство. До квартир жовтоводців також заходять незнайомі люди. Але в даному випадку жертви самі віддають їм гроші. Було свершено мошенничество. Зайшли люди, попросили поставити сумки, поміняти долари там, ну що це так. До пенсионерки так До дальше? пенсионерки, да. Опять же, до пенсионера они высматривают, и выслеживают, я бы сказать, узнают, что живет жить сама она. Может быть, не обязательно они думают, что там может быть крупная сумма денег. Может и не быть денег у других пенсионеров. Вот они. они зашли в квартиру уже, говорят, ну а доллары не можем поменять, мы там проездом никак не можем нигде поменять. Ну, бабушки, пенсионерки не стало 60 тысяч гривен. Это крупная сумма, я понимаю, она собирала. Очень долго. Будем дальше работать, устанавливать этих лиц. Ну, прошу вас, не пускайте. Я просто провел два случая. Водички попить и сумки поставить. Это уже признак чего-то. Ні, Що ж, будьте обережні і попереджайте про дані випадки ваших стареньких родичів, щоб не стати наступною жертвою шахраїв. Адже їх особистості поліція поки що не встановила. Минулий тиждень виявився дуже напруженим для жовтоводських медиків. Адже ледь не щодня до лікарні потрапляли пацієнти в екстреному стані. Далі пряма мова. На неделе у нас было два очень сложных случая, где пришлось, общем-то, приглашать и доноров. У нас был такой случай и по роддому как-то, потому что крови бывает недостаточно. Было два человека, которых нуждалась кровь. В крови это вторая группа, и приглашали доноров, сразу же кровь отбиралась и вводилась. Плюс вчера тоже был очень сложный случай. В родильном отделении поступила из Пятихатского района женщина с отслойкой плаценты. Буквально сразу была поднята в операционную, и ребенок был спасен, потому что если бы еще минут, в общем-то, 15-20, то, 15 то при такой отслойке можно было ребенка не спасти. Был дистресс-синдром, но сейчас более-менее в хорошем состоянии. Было проведено 28 операций. Операции тоже были сложные. Я всегда говорю, что нужно своевременно обращаться. У нас была сложная операция с перитонитом, разрывом кишечника. Поступил больной, обращался в приемное отделение. Он упал с 6-метровой высоты. Они ставят куполы на церкви где-то. Упал, обратился. Ну, в принципе, таких переломов особых не было. Отказался, несмотря на уговоры, отказался от госпитализации. Через два дня Поступил в тяжелом состоянии с перитонитом, потому что все-таки на операции выявлен был разрыв кишечника. Тоже нуждалась, и кровь сейчас находится в тяжелом состоянии, в реанимации. В выходные также поступали травмы. Один из них э водитель в э, алкогольном опьянении, немножко заснул за рулем, да, <к II> врезался в дерево. Там множественные переломы и 6 ребер, и э кости, да, и бедер, в общем-то, с политравмой находится сейчас в реанимационном отделении, но в крайнем случае в адекватном состоянии. И поступал тоже нам ребенок 14 лет из Владимировки, они привезли ребенка сами, там был турнир по футболу, у ребенка достаточно сложная закрытая черепно-мозговая травма, были выражены явно неврологические симптомы, была вызвана санавиация, и ребенок был отправлен в областную больницу. Майже 46% пацієнток жовтоводського пологового будинку є мешканками інших населених пунктів, тому наразі вирішується питання про відкриття в нашому місті регіонального пологового відділення.